Отчего-то мне вспомнилась одна грустная песенка. Ее, бывало, пели прачки в заведении моей матери. Я тогда была маленькая, училась в гимназии. Помню, придешь домой. Прачечная полна серого, удушливого пара. В нем качаются полуодетые женщины и негромко, устало поют. Ты, родная моя матушка, пожалей меня несчастную. Тяжело мне у чужих людей, в злой неволе сердце высохло. И я плакала, слушая эту песню. Хорошо я жила тогда. Эти женщины любили меня. Помню, вечерами, кончив работать, они садились пить чай за большой чисто вымытый стол и сажали меня с собой как равную. Моя мать всю жизнь проработала. Какой она доброй была, какой веселой. И ее все любили. Она сделала меня образованной. Как она радовалась, когда я кончила гимназию. В то время она уже не могла ходить. У нее был ревматизм. Но умирала она спокойно. Говорила мне: не плачь, Варя. Ничего. Мне пора. Пожила, поработала. Будет. В ее жизни было больше смысла, чем в моей. Вот мне неловко жить. Мне кажется, что я зашла в чужую сторону к чужим людям и не понимаю их жизни. Не понимаю я этой нашей жизни, жизни культурных людей. Мне кажется, она неустойчивой, непрочной, поспешно сделанной на время, как делается на ярмарках балаган. Эта жизнь точно лед над живыми волнами реки. Он крепок, он блестит, но в нем столько грязи, столько постыдного, нехорошего. Когда я читаю честные, смелые книги, мне кажется, восходит горячее солнце правды. Лед тает, обнажая всю свою грязь. И скоро волны реки его сломают, раздробят, унесут куда-то. А пойдемте-ка мы к реке. Пойдемте.